Так, друзья, доброго всем времени суток. Мы производим ремонт стекла, автомобильного стекла. Работу
исполняет мастер Александр Сафонов, город Петропавловск. Автомобиль Subaru Forester, 2011 год. Произошел скольчик. На трассе поймал камушек. Вот пошла трещинка. Сначала был просто скольчик. Буквально вчера уже смотрю, пошла трещинка. И решил вовремя устранить ее. Обратился к мастеру Александру Сафонову. Это ультрафиолет? Да. Все, 10 минут будет сохнуть. Все, отлично. Готово. Спасибо, Александр. Сушится ультрафиолетом.